Представь, что у тебя фобия на иглы. Игла– это очень тонкий металлический инструмент с острым концом, который используют, например, врачи. Imagina que tienes fobia a las agujas. Una aguja es un instrumento metálico muy fino y con punta que usan los médicos. Представь, что у тебя фобия на иглы. Тебе панически страшно от одной мысли о них. Однако тебе нужно сдать важный анализ крови ради твоего здоровья. Imagina que tienes fobia a las agujas. Te da pánico, te mareas solo de pensarlo. Pero tienes que hacerte un análisis de sangre importante por tu salud. Представь, что у тебя фобия на иглы. Игла– это очень тонкий металлический инструмент с острым концом, который используют, например, врачи. Imagina que tienes fobia a las agujas. Una aguja es un instrumento metálico muy fino y con punta que usan los médicos. Представь, что ты находишься в приемной и чувствуешь себя просто ужасно. У тебя крутит живот от нервов, тебе хочется броситься на утек. Imagina que estás en la sala de espera y te sientes fatal, te duelen las tripas de los nervios, quieres salir corriendo. Представь, что у тебя фобия на иглы. Тебе панически страшно от одной мысли о них. Однако тебе нужно сдать важный анализ крови ради твоего здоровья. Imagina que tienes fobia a las agujas. Te da pánico, te mareas solo de pensarlo. Pero tienes que hacerte un análisis de sangre importante por tu salud. Представь, что у тебя фобия на иглы. Игла– это очень тонкий металлический инструмент с острым концом, который используют, например, врачи. Imagina que tienes fobia a las agujas. Una aguja es un instrumento metálico muy fino y con punta que usan los médicos. Представь, что ты находишься в приемной и чувствуешь себя просто ужасно. У тебя крутит живот от нервов, тебе хочется броситься на утек. Imagina que estás en la sala de espera y te sientes fatal, te duelen las tripas de los nervios, quieres salir corriendo. Представь, что у тебя фобия на иглы. Однако тебе нужно сдать важный анализ крови ради твоего здоровья. Так что ты глубоко вдыхаешь, заходишь в приемную к врачу и протягиваешь руку. Imagina que tienes fobia a las agujas, pero tienes que hacerte un análisis de sangre importante por tu salud. Así que respiras hondo, entras en la consulta y pones el brazo.
Представь, что у тебя фобия на иглы. Тебе панически страшно от одной мысли о них. Однако тебе нужно сдать важный анализ крови ради твоего здоровья. Imagina que tienes fobia a las agujas. Te da pánico, te mareas solo de pensarlo, pero tienes que hacerte un análisis de sangre importante por tu salud. Представь, что у тебя фобия на иглы, однако тебе нужно сдать важный анализ крови ради твоего здоровья. Так что ты глубоко вдыхаешь, заходишь в приемную к врачу и протягиваешь руку. Imagina que tienes fobia a las agujas, pero tienes que hacerte un análisis de sangre importante por tu salud. Así que respiras hondo, entras en la consulta y pones el brazo. В этот момент ты преодолел свой инстинктивный страх, чтобы сделать то, что должен был сделать, или, другими словами, сделал сердце из кишок, собрал всю волю в кулак. En ese momento, has superado tu miedo instintivo para hacer lo que debías hacer, o en otras palabras, has hecho de tripas corazón. Представь, что ты находишься в приемной и чувствуешь себя просто ужасно. У тебя крутит живот от нервов, тебе хочется броситься на утек. Imagina que estás en la sala de espera y te sientes fatal, te duelen las tripas de los nervios, quieres salir corriendo. В этот момент ты преодолел свой инстинктивный страх, чтобы сделать то, что должен был сделать, или, другими словами, сделал сердце из кишок, собрал всю волю в кулак. En ese momento, has superado tu miedo instintivo para hacer lo que debías hacer, o en otras palabras, has hecho de tripas corazón. Представь, что ты начальник маленькой команды, и тебе нужно кого-то уволить. Уволить кого-то означает сказать этому человеку, что у него больше нет работы. Это очень неприятная ситуация. Imagina que eres el jefe de un equipo pequeño y tienes que despedir a alguien. Despedir a alguien significa decirle que ya no tiene trabajo. Es una situación muy desagradable. Представь, что у тебя фобия на иглы, однако тебе нужно сдать важный анализ крови ради твоего здоровья. Так что ты глубоко вдыхаешь, заходишь в приемную к врачу и протягиваешь руку. Imagina que tienes fobia a las agujas, pero tienes que hacerte un análisis de sangre importante por tu salud. Así que respiras hondo, entras en la consulta y pones el brazo. Представь, что ты начальник маленькой команды, и тебе нужно кого-то уволить. Уволить кого-то означает сказать этому человеку, что у него больше нет работы. Это очень неприятная ситуация.
Imagina que eres el jefe de un equipo pequeño y tienes que despedir a alguien. Despedir a alguien significa decirle que ya no tiene trabajo. Es una situación muy desagradable. Представь, что тебе нужно кого-то уволить. Это очень неприятная ситуация. Тебе нравится этот человек, и к тому же ты знаешь, что у него есть семья. Imagina que tienes que despedir a alguien. Es una situación muy desagradable. Te cae bien esa persona, sabes que tiene familia. В этот момент ты преодолел свой инстинктивный страх, чтобы сделать то, что должен был сделать, или, другими словами, сделал сердце из кишок, собрал всю волю в кулак. En ese momento has superado tu miedo instintivo para hacer lo que debías hacer, o en otras palabras, has hecho de tripas corazón. Представь, что тебе нужно кого-то уволить. Это очень неприятная ситуация. Тебе нравится этот человек, и к тому же ты знаешь, что у него есть семья. Imagina que tienes que despedir a alguien. Es una situación muy desagradable. Te cae bien esa persona, sabes que tiene familia. Представь, что ты начальник маленькой команды, и тебе нужно кого-то уволить. Но ты не хочешь этого делать. Тебе физически плохо от одной только мысли об этом. Тебе бы хотелось спрятаться и не вести этот разговор. Imagina que eres el jefe de un equipo pequeño y tienes que despedir a alguien, pero no quieres hacerlo. Te sientes mal físicamente solo de pensarlo. Te gustaría esconderte y no tener esa conversación. Представь, что ты начальник маленькой команды, и тебе нужно кого-то уволить. Уволить кого-то означает сказать этому человеку, что у него больше нет работы. Это очень неприятная ситуация. Imagina que eres el jefe de un equipo pequeño y tienes que despedir a alguien. Despedir a alguien significa decirle que ya no tiene trabajo. Es una situación muy desagradable. Представь, что ты начальник маленькой команды, и тебе нужно кого-то уволить. Но ты не хочешь этого делать. Тебе физически плохо от одной только мысли об этом. Тебе бы хотелось спрятаться и не вести этот разговор. Imagina que eres el jefe de un equipo pequeño y tienes que despedir a alguien, pero no quieres hacerlo. Te sientes mal físicamente solo de pensarlo. Te gustaría esconderte y no tener esa conversación. Представь, что ты начальник, и тебе нужно кого-то уволить. Это твоя обязанность. Так что ты готовишься, зовешь этого человека к себе в кабинет и разговариваешь с ним, вежливо и с уважением.
Imagina que eres el jefe y tienes que despedir a alguien. Es tu responsabilidad. Así que te preparas, llamas a esa persona a tu despacho y tienes la conversación con educación y respeto. Представь, что тебе нужно кого-то уволить. Это очень неприятная ситуация. Тебе нравится этот человек, и к тому же ты знаешь, что у него есть семья. Imagina que tienes que despedir a alguien. Es una situación muy desagradable. Te cae bien esa persona, sabes que tiene familia. Представь, что ты начальник, и тебе нужно кого-то уволить. Это твоя обязанность. Так что ты готовишься, зовешь этого человека к себе в кабинет и разговариваешь с ним, вежливо и с уважением. Imagina que eres el jefe y tienes que despedir a alguien. Es tu responsabilidad. Así que te preparas, llamas a esa persona a tu despacho y tienes la conversación con educación y respeto. Таким образом, в этой ситуации тебе пришлось преодолеть чувство вины или жалости, чтобы действовать профессионально. Тебе пришлось собрать всю свою волю в кулак. Así que en esta situación has tenido que superar tus sentimientos de culpa o de pena para actuar con profesionalidad. Has tenido que hacer de tripas corazón. Представь, что ты начальник маленькой команды, и тебе нужно кого-то уволить. Но ты не хочешь этого делать. Тебе физически плохо от одной только мысли об этом. Тебе бы хотелось спрятаться и не вести этот разговор. Imagina que eres el jefe de un equipo pequeño y tienes que despedir a alguien, pero no quieres hacerlo. Te sientes mal físicamente solo de pensarlo. Te gustaría esconderte y no tener esa conversación. Таким образом, в этой ситуации тебе пришлось преодолеть чувство вины или жалости, чтобы действовать профессионально. Тебе пришлось собрать всю свою волю в кулак. Así que en esta situación has tenido que superar tus sentimientos de culpa o de pena para actuar con profesionalidad. Has tenido que hacer de tripas corazón. Как видишь, выражение «собрать всю свою волю в кулак» — это выражение о преодолении себя, о столкновении с тем, что нам не нравится. Como ves, la expresión hacer de tripas corazón es una expresión que habla de la superación, de enfrentarse a lo que no nos gusta. Представь, что ты начальник, и тебе нужно кого-то уволить. Это твоя обязанность. Так что ты готовишься, зовешь этого человека к себе в кабинет и разговариваешь с ним, вежливо и с уважением.
Imagina que eres el jefe y tienes que despedir a alguien. Es tu responsabilidad. Así que te preparas, llamas a esa persona a tu despacho y tienes la conversación con educación y respeto. Как видишь, выражение «собрать всю свою волю в кулак» — это выражение о преодолении себя, о столкновении с тем, что нам не нравится. Como ves, la expresión hacer de tripas corazón es una expresión que habla de la superación, de enfrentarse a lo que no nos gusta. Как видишь, выражение «собрать всю свою волю в кулак» означает трансформацию негативной и инстинктивной эмоции в смелый поступок. Como ves, la expresión hacer de tripas corazón es transformar una emoción negativa y visceral en una acción valiente. Таким образом, в этой ситуации тебе пришлось преодолеть чувство вины или жалости, чтобы действовать профессионально. Тебе пришлось собрать всю свою волю в кулак. Así que en esta situación has tenido que superar tus sentimientos de culpa o de pena para actuar con profesionalidad. Has tenido que hacer de tripas corazón. Как видишь, выражение «собрать всю свою волю в кулак» означает трансформацию негативной и инстинктивной эмоции в смелый поступок. Como ves, la expresión hacer de tripas corazón es transformar una emoción negativa y visceral en una acción valiente. Мне пришлось собрать всю свою волю в кулак и войти в пещеру. Tuve que hacer de tripas corazón y entrar en la cueva. Как видишь, выражение «собрать всю свою волю в кулак» — это выражение о преодолении себя, о столкновении с тем, что нам не нравится. Como ves, la expresión hacer de tripas corazón es una expresión que habla de la superación, de enfrentarse a lo que no nos gusta. Мне пришлось собрать всю свою волю в кулак и войти в пещеру. Tuve que hacer de tripas corazón y entrar en la cueva. Хотя он и боялся, он сжал зубы, но сделал это. Aunque tenía miedo, hizo de tripas corazón. Как видишь, выражение «собрать всю свою волю в кулак» означает трансформацию негативной и инстинктивной эмоции в смелый поступок. Como ves, la expresión hacer de tripas corazón es transformar una emoción negativa y visceral en una acción valiente.
Хотя он и боялся, он сжал зубы, но сделал это. Aunque tenía miedo, hizo de tripas corazón. Мне пришлось собрать всю свою волю в кулак и войти в пещеру. Tuve que hacer de tripas corazón y entrar en la cueva. Хотя он и боялся, он сжал зубы, но сделал это. Aunque tenía miedo, hizo de tripas corazón.